Часть. Давайте продолжим, как всегда. Будем с вами играть. Талку-валку! Yes! Yes! В детский садик. Ба-ба-ба-ба-ба. Детский садик, это просто она хотела сказать, можно ли она на нее злится, говорит, нет, тебе нельзя. Они такие... Мы впервые видим то, что у нас Аня делает нож. Ой, простите. Подождите. Вот эта собака, тетя Мотя, меня просится. Она вот случайно, она вот этот нож уже она убирает. Вот так, все. Ой, простите. Я не хотела. Акуленок, я друг, акуленок.